Привет, меня зовут Лена. Я готовлю ПП-десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить очень вкусные ПП-конфеты в шоколаде. Внутри у них мягкая сливочная начинка и миндаль, а снаружи хрустящий, вкуснейший ПП-шоколад. При этом конфеты содержат 21 грамм белка на 100 грамм. Нам понадобится 170 грамм молока, 70 грамм протеина. У меня это сывороточный протеин. Получится и с другими видами протеина, но с каждым будет по-своему. Существенно будут отличаться пропорции для растительного протеина. Их я пропишу в описании под видео. Также нам понадобится 70 грамм сухого молока. Добавляем подсластитель и перемешиваем их все между собой с помощью блендера. Получается достаточно жидкая масса. Добавляем к ней 20 грамм масла ги. Можно также использовать кокосовое масло. Отправляем эту массу на самый слабый огонь и увариваем до загустения при постоянном помешивании. Очень желательно использовать антипригарный сотейник с толстым дном, либо можно взять такую же сковороду. При нагревании масло тает и объединяется с остальными ингредиентами. Масса начинает густеть снизу. Важно хорошо промешивать и не оставлять комочки на дне. Удобнее всего это сделать с помощью силиконовой лопатки. Комочков все больше и больше. Не пугайтесь, в данном случае это нормально. Совсем скоро паста превратится в один большой комок. При этом важно помешивать, чтобы никакая часть пасты не задерживалась на дне и не перегревалась. Если у вас есть термометр, то температура готовности около 82 градусов Цельсия. Но здесь готовность прекрасно видна и по консистенции. Должна получиться густая паста без жидких участков. Убираем сотейник с огня и продолжаем помешивать еще минутку. Либо сразу перекладываем массу в любую чашу. Накрываем пищевой пленкой в контакт, остужаем при комнатной температуре и отправляем в холодильник до полного охлаждения. Для покрытия конфет нам понадобится 100 грамм горького шоколада без сахара. Ставим шоколад на водяную баню с горячей, но не кипящей водой. Оставляем на несколько минут. Белый шоколад без сахара трудно найти в продаже, поэтому я предлагаю сделать его самостоятельно. Для этого просто соединяем в чаше 40 грамм какао-масла, 35 грамм сухого молока и 20 грамм измельченного в пудру подсластителя Monk Fruit. Можно взять и другой подсластитель, эквивалентный 20 граммам сахара. Но если это будет жидкий подсластитель, то шоколад получится мягче и его не получится затемперировать. А сухой подсластитель обязательно измельчите в мелкую пудру, иначе в шоколаде останутся крупинки. Также ставим шоколад на водяную баню и оставляем растапливаться. А в это время можно слепить конфеты. Достаем охлажденную протеиновую массу. Она стала более плотная и очень пластичная. Лепить из нее одно удовольствие. По консистенции она мне напоминает воздушный пластилин. Мягкая, легко поддающаяся формированию, не липнет к рукам. Я решила в каждую конфетку поместить орешек. Это очень просто, и конфеты получаются ровные и аккуратные. Тем временем шоколад полностью растаял. Просто размешиваем лопаткой. Шоколад уже можно использовать для покрытия. Но если вы хотите, чтобы на готовых конфетах он откусывался с хрустом и не таял в руках, то его нужно затемперировать. Сегодня я буду темперировать самым простым способом для ПП-шоколада с помощью микрио. Для этого я проверяю температуру шоколада. Для горького шоколада она должна быть 34 градуса Цельсия. У меня шоколад пока слишком теплый. Остудить его можно либо на холодной водяной бане, либо постоянным перемешиванием. Дожидаемся остывания. И когда температура достигнет 34 градуса Цельсия, можно добавлять микрио. Это вот такой порошок масла какао.
Добавлять его нужно всего 1 грамм на 100 грамм шоколада. И эта кроха способна создать правильную кристаллическую решетку для всего шоколада. Но в этом методе особенно важно очень тщательно размешать шоколад. В своих рецептах я уже показывала 2 других способа темперирования, которые подходят для шоколада без сахара. Ссылки на эти рецепты я оставлю в описании к этому видео. Вот и все, шоколад готов к использованию. Белый шоколад тоже уже хорошо растопился, осталось его только тщательно перемешать. В какао-масле все размешивается легко. Получается вот такой жидкий белый шоколад. Его температура для добавления микрио должна быть 32 градуса Цельсия. Остужаем. Добавляем какао-масло. И также очень активно перемешиваем лопаткой. Можно использовать и блендер, но желательно не запустить много воздуха, а также следить за тем, чтобы от ножей блендера шоколад не нагрелся. После добавления микрио нагревать шоколад выше 32 градусов Цельсия нельзя. Каждую конфетку окунаем в шоколад. Мне удобно использовать ложку и вилку. С помощью ложки я обваливаю конфету, перекладываю ее на вилку, лишняя глазурь стекает, и можно выкладывать конфеты на гладкую поверхность. Очень удобно использовать любую доску или подложку, застеленную пищевой пленкой. Таким образом, ее не нужно будет отмывать. К тому же глазурь легко от нее отделится после застывания. Половину конфет я окунула в горький шоколад, а вторую половину окунаю в белый. К этому времени белый шоколад у меня начал остывать и густеть, поэтому я его поставила на водяную баню с температурой воды 32 градуса Цельсия, чтобы не перегревать. Покрытые конфеты отправляем в холодильник на пару минут. А оставшийся шоколад перекладываем в кондитерские мешки. С помощью него можно сделать вот такой красивый рисунок на конфетах. И еще на 5 минут в холодильник. Глазурь застыла, конфеты полностью готовы. Эти чудесные конфеты даже просто в руки брать приятно. И внешне они очень красивые. Давайте разрежем одну. Тонкий слой хрустящего шоколада снаружи и мягкая белая сливочная начинка внутри. Уже это особое наслаждение от сочетания текстур. А миндаль идеально завершает эту комбинацию. И сочетание вкусов здесь превосходное. Сладкий сливочный вкус с горьким шоколадом, а для любителей особенно сладкого с белым. При этом такие конфеты содержат 21 грамм белка. В описании под видео я оставила для вас ссылку на мой плейлист ПП конфеты. Там еще очень много других вкусных и полезных конфет. Спасибо за лайк, готовьте с удовольствием, готовьте красиво и радуйте своих родных и близких полезными десертами. Пока!